Так, вітаю хлопці. В общем, все сьогодні по планах. По-перше, питаюсь перейти на українську мову, тому що багато в коментарях трохи негативу. Ну, вибачайте, я з Харкова, у нас тут Суржик, все життя розмовляв, як розмовляв, а тут а, такі справи. Так що будемо питатись. Намагатись розмовляти українською мовою. Не сидіть строго. В общем, все сьогодні по планах. По планах сьогодні, як завжди, твіч, твіч, ось так ось ще не збирав паличку. Дивіться по вибору місця. Сьогодні дує адський вітер. І тому вирішив приїхати на нові місця. Зараз трішечки піднімусь вверх по течії, тут такі повороти, високий берег, тобто вітер не так повинен заважати. Ну, якось так, не буду затягувати, погнали. есть первая жертва вот такой вот мелкотузик <laughs> есть в общем я приплыл и туда куда оказал ничего не ну, одного типа возьму загрыву чтобы нам крючки не погонял вот такие вот мелкошнурсом Как хорошо жадно чопнул. Доброе, доброе. Ну, какой нервный тип. Э, в общем, начал я тут такой мелочок, начал ну, с, Максклада 115. -го. Ну, так. Сейчас будем отпускать его штриха. Давай. Барбос, біжи додому. Давай, давай, давай. Опа, пішов, красавчик. Оп, і в травичку. Хоп, все, заникався. <соє> Стоїть, он хвост, видно. Красивий. Так, хлопці, ставимо вподобайки і погнали далі. Ти -мо, зійшла. Ви бачили? Ха-ха. <соє> Я не знаю, я надеюсь, вы побачиваете. Он <с, с -под, с под, куста, с -под острова. <с вот то она ужарила, она аж с воды выскочила. <с> Капец, вот это ну, да, адреналина ухватил только что. Ну только, я думаю, под килошечка была. <с> Жахнула она шедика такого. 85 85-го. Хрена себе. короче, вот такой меляк Ну, 8, уже выйдет перекат. Попробую шнури вдушить пока. Есть. А сюда, ну. Тихо. Да, Тихо. Так, друзья.

просто самому цикало. Так, по нулям. Ну, клади-ка сюда. Так, ну, как я и сказал, 600. 660 грамм. Неплохо, неплохо. Так, сейчас я ее зафоткаю и отпущу. Так, друзья, пехоточку мы зробили. Відпустимо цю красуню назад до домцю. До встречи, Мала. Друзья, я сильно вибачаюсь за якість звуку, тому що ветер не то, що, а просто Капец. Он сдуван нафиг усы. Микрофон бедолашный, Там пытается шумодавом что-то делать. Я послухал. Он сильно задавливает звук. Короче, выключил я и шумодав. Шумодав нафиг. Не знаю, что все этого выйдет. Заховался все выпыты кавы. подумать, что делать дальше. В общем, щуку я нашел рядом с заливом на перекате. Вы видели. Ну а так больше как бы успехов нема. Я проплавал, немножко там подивився места новые, позаглядал. Ну, якось не фонтан, а то я сходу нарвался на пару шнурків. І все, зараз перемістився, вип'ю кави та попитаю щастя у другому залівчику. Тут такий ось залівчик знайшов невеличкий. Зараз побуду пробувати в ньому ловити щось. Вітер тут, тут трішечки заховався від нього. Ну а так, звісно, просто. раз кинув, 10 раз грибнув, раз кинув, 10 раз грибнув, уже, <laughs> уже начинает раздражать просто. Так что будем дивиться, что получится у нас дальше. Ой-ой-ой, хлопцы, хлопцы, ну якорь. Так. я сказал, извиняюсь за качество... Сейчас будет дергаться. За качество звука. Того, что вы сами бачите, что делаете. Волна, он пипец. Ветер так и дует, что просто невозможно. А мы щук ловим. Так. Ну, так и еще один дерзкий. Я не знаю, сколько тут грамм. Ну, около полкила, здесь 450, уже полкилошечка. Такая. Ну, ну он под деревцом. Короче, вот такая хрень. Ладно, будем отпускать-то ловить дальше. И давай, газуй. Ок, все шло. Потихонечку. Так что да. Не знаю, как будет чуть. Уже реально ору в микрофон. <гум> Потому что ветер просто адский. Даже на якоре, ну у меня якорь, правда, легенький. Но даже на якоре не все. Так что, ладно. продолжим, уже еще кого-то наковыряем сегодня. Ах ты, отпала шмакодявка мелко мелко шмакодявка отпала ну что ребята потихоньку потихоньку иду там шкряб тут шкряб короче так и так и живым там вы там кого-то выцепило там кого-то выцепило так и живем. Все, кстати, клюнула вообще на пляжику. Пляжик такой, и, и она тяпнула на пляжику. В общем, такие дела. Ну, не я вам скажу, поклевок. Тут я хоть хоть як-то за дверь расховался. Это а вообще жопа. В общем, хлопчики, что? Буду финалиться. Время 12 часов. В принципе, рыбалка я довольный. Было нормальное количество шнурков. Просто вот этот ветер дурацкий, он реально закошмарил. Уже хочется отдыхать. Уже веслами намахался так, что просто ужас. Так что, кому понравилось, возможно, что-то было полезное. Ставим подобайку. Обязательно подписываемся, колокольчик. И до новых встреч. Пока.